Хочу поднять тему, какой камин выбрать для загородного дома. Открытый камин — это вообще не про тепло, не про отопление, это про наслаждение огнем, наслаждение пламенем и звук треска дров. То есть, если вы хотите послушать, как трещат дрова, посмотреть на открытый огонь, тогда открытый камин — это для вас. Но сейчас практически не осталось специалистов, кто вам может построить хороший открытый камин, поэтому задача почти невыполнима. Если вы спросите у ваших взрослых родственников, кто строил дома в 90-е, такса на открытый камин стоила $3000. Вот, сейчас это по курсу идет 300 000 рублей. Ну, вот, ориентируйтесь, чтобы построить открытый камин, вам нужно потратить на работу мастера 300 000 рублей. А если вам нужно отопить дом, то металлический камин с закрытой топкой — это как раз ваш вариант. Он будет хорошо прогревать дом и отдавать тепло. Любые металлические камины, они все отдают тепло в помещение, то есть все нагреваются, и у вас будет жарко. Если у вас есть в доме газовое, электрическое отопление, то и вы не хотите, чтобы от металлической топки у вас было сильно жарко, то тогда, конечно, вам нужен открытый камин, и вы хотите кайфовать от огня. А если же у вас нету газового отопления, а только электрическое, то закрытая каминная топка, она будет вам дополнительным источником отопления служить. В случае отключения электричества вы можете всегда отопить дом за счет каминной топки. Очень быстро и эффективно. Плюс сделать разводку еще в другие помещения, на другой этаж. Там у нас на первом этаже здесь стоит камин. Вот вам все покажу. Тут пока не прибрано. Стройка. Пойдемте наверх. Все. Тут у нас холл, комнаты. Поднимаемся наверх. И здесь мы попадаем в ванную комнату. Вот наша решеточка на приток теплого воздуха. Это ее регулировка. То есть с помощью нее мы открываем, закрываем приток воздуха сюда. Также здесь у нас получается спальня. Проходит дымоход через перекрытие. И здесь у нас также вывод теплого воздуха в спальню. Такая же решеточка. Можно их снять, я вам покажу. Вот воздуховод. Тем самым мы убиваем двух зайцев. И внешний вид, и отопление дома.